Привет, вы на канале Илюха №1. И сегодня я покажу, когда попал в GTA 3 с ее ужасным управлением того самого самолета. Припоминаете Доду? Вряд ли. Итак, let's go. Однако для начала хочу глянуть, что тут. О май! Так, Робинсон. Ага. Так, постойте. Военный. Так, коммерческий. Насколько я вижу, помимо хеликоптеров ничего не появилось новенького. Кстати, извините за звуки, моя сестра смотрит видео. Давайте купим вот это вот. И на этом вот покажу. Хотя нет, стоп. Покажу на самолете. Легкомоторном, чтобы было видно. Так. Вот этот вот больше похож. Итак. Чекайте. Когда первый раз зашел в GTA 3, в первый раз угнал самолет и не знаешь, как им управлять. Вау. Пофиг. Окей, let's go. Go. Ну, пока управление простенькое такое. Ой, чё случилось? Эй, чё? Оу, май, гуднес. Нет. Эй. What? Прикол вы увидели. Всем пока.